Сам сегодня в гайд поехал. Мне там была встреча, вещи передать. И маркет туда зайти. У нас ураганный ветер. Где-то 50 километров такой в час ветер поднялся очень. От 40 до 50. Çok sağ olun xanım. İstənilən orta. Kampanya ayın neçə kimidir? Keçərlidir, bir həftə Bir keçərlidir. həftə, çox gəlir. İstənilən ortanı alırsan, bir də 10.90 ödəyirsən. Orta, Hə. ortası. Kiçiyi də var 6 manata var. İstənilən kiçiyi 6 manata. 10.40 yok. Это пицца здесь вот такие, смотрите, скидку дают. Вот покупайте большой комбо, есть. И доставка есть, смотрите. Сейчас автобусские лязи. И вот, смотрите, вот это, там Доминос. Ой, язык заплетается, Доминос. Мы там всегда с мамой сидим, всегда пицца так, когда нужно, заказываем, вот это чаттамаба. И когда большую пиццу заказываете, вот здесь, заказывайте большую пиццу, средняя пицца как подарок, кичи. Такая маленькая пицца, как подарок дается. Если вы закажете большую пиццу, вот здесь. Не какой-то компании там идет. Вот, сейчас я вам покажу, вот компания вот эта Доминос. Доминос пицца. Вот смотрите, такой ураганный ветер сильный. И дождь обещали. Но вечером, ночью так дождь сказали, ливень не был. Сейчас, зайду. В сторону Аза. Дорогу пришел. Такой ветер сильный, бушует. Ладно. Вот сейчас сюда зайду. Все. Зашел, что нужно, необходимо. Купил. Домой. Просто тут была у меня встреча с человеком, какой я тоже обувь поедал. 2 пакета обуви. Новые обуви такие. Просто какие мне маленькие уже. Сок. Я сок эти ношу. Сок белый и соковые такие обуви. Хорошее состояние, как есть такие новые. Отличное состояние. Я поедал. Байон они. Отвезут 2 больших пакета обуви. Не полный ничего. Собрал такие. Куча. Кроссовки, туфли, сапоги такие. Я не ношу. Они уже не маленькие. Вот такой ветер. Прям морозно. Как будто сейчас снег будет. Сейчас снег будет. Вот так наша погода меняется. То дожди, то холод, то как будто такая погода, как будто снег выпадет. Непонятная погода. Все, сейчас на остановку домой. Сейчас. Я точно рванется, такой сильный будет ливень. Еще забыл здесь хлеб. Мама мне когда попросила, поэтому забыл. Здесь бушует ветер, такой что творится здесь. От ветра так все. Ураганный ветер. Все метет. Листья, не знаю. Все здесь, что все летает, все здесь крушит вот. Фу. За что творит ветер. Бушует.
Это такое. От 40 до 50 км в час такой ветер поднялся сегодня. Резко. Погода теплая была. Я выходил, когда я гуляю. И резко поменялась погода. Вот сюда здесь хлеб покупаю. Очень вкусно, 70 копеек стоит. Вот сюда здесь покупаю хлеб. За 70 копеек. Ходим на дорогу. Они хорошо, вкусно. Сейчас вот. И 70 копеек стоит. Так, дешь. Вот это новые автобусы. Баку говорит, Сумгаите. Сейчас я буду так кофе пить. Вот это буду пробовать. Вот это. Такой
кофе. Его первый раз такой взял. Турецкий кофе. Буду пить, вот это попробую. Сейчас его буду пить этот кофе. И внутри, как вот это кофе, ложка как подарок. Вот это. Сейчас нужно отсюда первую ложку достать. Покажу его. Вот она, ложка. Такой кофе. И такая ложка подарок. Вот это кофе. Сейчас попробую это кофе. Нужно достать ложку. Ну, вот такой вот. Ну, какая большая ложка. Сейчас его достану. Вот тогда. Все, я достал. Такая большая ложка. Вот. Такая коричневая. Кажется, достаточно не будет. Вот кофе. Все. Ну, такая сероватая, на халва похоже. Все. Ложку отдельно, потом ее помою. Вот такой. Больше здесь ложек нету. Нет, сама кофе. Все. Вот такой. Ну, запах вот такой отлично, хороший такой запах у него. Кофе. Такой приятный такой запах. И ложка вот такая большая. Вот. Такая коричневая такая ложка. Как такую пластмассовую ложку подарок внутри уходит. Все. Сейчас залью кипятком. И буду пробовать на вкус это кофе. Сейчас его размешаю. Кофе. Вот так. Просто. Сейчас попробую на вкус это кофе. Вкусный кофе. Запах такой, я скажу, вкусный кофе. Мне что-то такой запах у него напоминает не на это. Как вот такой мне знакомый запах. Знаешь, какой запах у него такой вкус, как мы делаем гугалы. Вот это добавляем туда специи гугала. Вот такой у него привкус. Это как мы добавляем гугал печем, начинку это добавляем. Забыл его название. Я здесь, если что, я здесь ставлю название этой начинки, это специи, это гугала. Вот такой дает привкус. Но кофе хороший, вкусный кофе. Да, вот это такой привкус, такой дается это кофе. Но вкусно. Пить можно. Такой по утрам за это кофе. Мне так понравилось.